Друзі, починаємо після матчу прес конференцію Сергій Ларіонович Зайцев, виконувач обов'язки головного тренера Карпат, коментує, аналізує, ділиться своїм враженням від матчу, який ще завершив. Будь ласка. Ну, аналізувати, мабуть, рано, тому як зараз в основному емоції, тим більше після таких ігор для болельщика. Хороша ігра. зрелищная для нас валидольная. Забив первый гол, пропустили непонятный. Даже не знаю, как его характеризовать. Забили второй. Допустили опять ошибку. Потом повлияло уже по ходу игры удаление нашего игрока. Так, в принципе, ребята выложились, играли довольно-таки неплохо. Уже, можно сказать, выполняют наши требования, то, что мы хотим в большей степени. Понятно, что есть недоработки, недочеты, но думаю, что мы это все поправим. Так, в принципе, что можно сказать. Не реализовали свои моменты, поэтому проиграли. Но такие игры нужно Дотягивать до конца, как бы то ни было, и выигрывать, а не наоборот. До этой встречи Карпаты как-то слабовольно выглядели, а сегодня показали действительно агрессивный, порой атакующий футбол. За счет чего удалось повысить такую мотивацию и психологическую, физическую выносливость команды? В первую очередь, ребята, у нас молодая команда. Сейчас пришли пару человек, которые чуть освежили игру психология, хоть это как не банально не звучит, но все равно все-таки 19-летним пацанам еще как бы тяжело перейти с детского футбола взрослый. Здесь другие скорости, другое отношение, быстрее идет, быстрое принятие решения, все-таки чуть тяжело это. это Где-то выплеснули эмоции на игре с шахтерами, потом их почему-то не могли долго собрать. Ребята лишний раз доказывают, что играть умеют, хотя опять играть умеют, но результат пока не приходит. а нам сейчас нужен именно результат. Я говорю, лучше бы мы сегодня плохо играли, но заработали бы три очка. Точно так же и с черноморцем. Не хватает нам стабильности, а это за один день не решишь. На этом все нужно время, а нужно стабилизировать полностью, чтобы игроки, так говорится, у них уже был навык, доведенный до автоматизма. Тогда они будут выполнять то, что мы хотим. На это все нужно время. Одним днем это не делается. Спасибо большое. Ваше запитання, Шана. На скільки відсотків команда обстріли функціонально встановитись після 120-х хвилин кубков ігри. Тому що було помітно, що спочатку були сили, але потім, той самий чаш, який вийшов, задав гол трошки не встигав і почали більше фалити на шагації. Це не то, щоб більше фалити, там может. Через черт, может, перевзято, некоторые фолы были. Так в одну сторону, так и в вторую. Если нам, например, поставили пенальти, то в оборотку даже предупреждения не, не было. Поэтому это вот, тяжело судить. А восстановились. Вы ну, сами видели всю игру и прекрасно понимаете некоторые моменты. Добрый день, давайте продолжаем. У меня вопрос еще. Что там по ксензу? Непонятно еще что-то. Ну, там. лекари зясовывают. Лекари зясовывают, но не знаю, пока еле ходят. Я думаю, по приезду в Львов уже будет. Дякую вам тоже, успехи вам. Дякую вам тоже, успехи вам.